Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие и добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон. Давайте сегодня сделаем вызов на вашего мужчину и узнаем, кто он такой на самом деле, чего в нем не видите, что он умышленно скрывает. Ну и, конечно же, посмотрим на его чувства и его мысли к вам. Загадайте, пожалуйста, на мужчину, позовите его, пригласите на разговор и давайте вместе посмотрим. Убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ну, интересно. Вот смотрите, про чувства, про мысли, ой, как красиво, рассказал много, рассказал красиво, рассказал. А про себя, говорит, смотрите, я кот. Смотрите, какой котяра. Классный такой, пушистый, красивый, да? Вот она голова, вот он шикарный хвост и котик, который идет вверх. Вот что он про себя говорит. Я котик, да, я кот, настоящий, красивый кот. Главное, чтобы не чеширский был, да? А все остальное можно поправить. Что-то очень плохое, девочки, есть в его памяти, либо в его прошлом. Вы видите эту картинку, когда человек вверх ногами висит. Вот вверх ногами и даже какую-то пятерку пытается формировать. Какая-то подвисшая ситуация. И у кого-то прям отыграется, что эта ситуация сформировалась, произошла в прошлом, но тянется по сей день. И он очень тщательно скрывает от вас, да и вообще, наверное, от многих людей то, что его беспокоит. Какая-то болька есть в его жизни, в его воспоминаниях, либо даже, вот как, знаете, в его шкафу висит эта болька. Он из себя показывает действительно вот повадки и характер котика. Ну, такой типа независимый, хочу-мурчу, хочу там шиплю, так кусаю, там царапаю, либо играю наоборот. Как будто бы он сам по себе, как бы ни к чему не привязан и привязываться не собирается, живет играючи, да, такой вот как а-ля прожигатель жизни. Но это все не так. У этого мужчины есть глубина, у этого мужчины есть наполненность. И не только, извините меня, отходами жизнедеятельности, но и еще очень хорошими качествами и свойствами. Просто почему-то в какой-то момент этот мужчина отказался от своей истинной сути, хорошего, положительного, доброго человека, и стал носить маску, да, маску либо костюмчик вот этого кота. Типа, да, мне на всех ложит, да, мне никто не нужен. Вот я сам по себе и все, не надо меня тут приручать, там, приманивать, либо там, упрашивать. Да. Я всегда буду делать и поступать ровно так, как я как бы хочу, да, считаю это нужным. Хотя на самом деле у этого человека есть корни, но ему некуда их пустить, понимаете? Ему очень хочется укорениться, но не может, не получается, либо негде. Смотрите, что значит корни? Корни – это семья, корни – это собственный дом, это место в жизни, да, мое место в жизни. Вот этот маленький кусочек – это мой, я на нем живу, я на нем сижу. Ему очень этого хочется. Ему очень хочется семьи, стабильной, крепкой семьи. Да? Любви хочется, гармонии хочется. С одной стороны, да, я хочу, я к этому стремлюсь, а с другой стороны, не, я боюсь, как бы вдруг не получится. То ли он у вас перфекционист, то ли он у вас с каким-то другим сложным заболеванием, да, психологического характера. Да? У каждого там по-своему отыграется. Но это то, что мешает, это то, что не дает ему жить полноценно, и это то, что не дает полноценно развиваться вашим отношениям. Вы зачем сюда пришли на мою цыпку? Вы знаете, вы можете себе честно ответить? Давайте я отвечу за вас.
У вас есть чувство беспокойства. Вы не на 100% доверяете этому мужчине. Вы интуицией ощущаете, что есть то, что он от вас прячет и скрывает. Вы хотите правды. Вы хотите докопаться до этой сути, поэтому вы пришли на эту отсыпку. Если же все как любовь-морковь, мы там вместе, как бы у нас все прекрасно, но вас бы тут не было на этой отсыпке. Но раз вы ее смотрите, значит проблема существует. И я вам скажу больше, эта проблема не на пустом месте. Вы интуитивно ощущаете, что человек, он хороший. И ваша интуиция не обманывает вас, да, не подводит. Это как правда и только правда. Но при этом картинка не сходится. То есть ваши ощущения не сходятся с тем, что он проявляет, либо как он себя ведет. Диссонанс. Да? Диссонанс. Значит, девочки, вы его считываете, вот прям сканируете на раз, два, три. Все ваши подозрения, все ваши мысли, которые возникают при взгляде на данного мужчину, они все правдивые. Абсолютно все. Стоит ли вам тревожиться? Ну нет, как бы от него я не вижу каких-то плохих поступков в ваш адрес. Скорее, как глупых поступков. Глупость есть, да? Глупое поведение, глупое отношение и какое-то глупое проявление себя. Не настоящее, искусственное. Вот. То, что он рядится, да, это правда, он рядится. То, что он хороший человек, это тоже правда. Но до этого хорошего надо докопаться, убрать все это не нужно и докопаться до его хорошего. Что он прячет, ну, вы об этом узнаете. Вы обязательно об этом узнаете. Я вижу, что вам по судьбе узнать всю его подноготню, да, весь этот бэкграунд не только узнать, но еще и рассмотреть в мельчайших подробностях и деталей. У кого-то из вас отыграется, что мужчина именно к вам обратится за помощью, за советом, за помощью, за поддержкой. И ему придется вам все рассказать. Абсолютно все. А у кого-то отыграется, что совершенно случайным образом вы все про него узнаете. Я не могу сказать, что это прям что-то страшное и безобразное. Скорее, это какие-то его ошибки, упущения и дурь, да, там, может, в молодые годы там что-то сделал не то, может быть, уже и в зрелые годы там человек, там, не подумавши, что-то сделал, либо какой-то его глупый поступок потянул просто какие-то катастрофические события в его жизни. Это все есть. Вижу, что помогать ему будете. Вижу. Даже если просить не будет, все равно будете. Такая вы заботливая, вы прям не человек, а одно сплошное любящее сердце. Вот. Это как ваше призвание, ваше кредо. Помогать тем, кто нуждается. Вы будете. Но я хочу вас предупредить. Помогая, всегда помните о том, пока этот человек сам все это не поправит, он будет постоянно на те же самые грабли наступать. Либо те же самые вилы будут ему попадать прям в глаз. Поверьте, помогать можно по-разному. Абсолютно по-разному. Вот. Не делайте за него его работу. Это как бы штрафной круг пойдет. Вы можете дать совет, вы можете дать направление, вы можете дать рекомендацию, но за него ничего делать не надо. Либо по его поручению ничего делать не надо. Вы только сделаете хуже. Не потому, что у вас не получится, а потому, что ему еще раз накинут, но уже со звездочкой, пока он сам это все не пройдет. Здесь высшие силы очень крепко взялись за этого человека, чтобы его, как говорится, расчехлить. Да, расчехлить, убрать это все ненужное, то, что он там сам на себя надел, и чтобы он наконец-то стал тем, кем он рожден. Хорошим, порядочным, добрым человеком. Вот. Вы знаете, что он загадывал на семью? Вот у него заветное желание иметь семью, теплый дом и любимую женщину рядом. Значит, вас он уже нашел, любимую женщину рядом, осталось еще 2. Да? То есть создать с вами семью и построить собственный дом, либо там, купить собственный дом. Вот. Он это все может сделать, причем в кратчайшие сроки. Все зависит только от него. Только лишь от него. Так, если мужчина состоит параллельно с вами еще в каких-то отношениях, потому что здесь есть девочки с треугольником, я это вижу.
то бояться вам нечего. Там нет любви, там нет чувств, и, возможно, даже и никакого общего интереса нет. А если он есть, то там все можно там обсудить, договориться, там, не знаю, сговориться, там все очень элементарно решается. Нужен ли он той другой женщине? Ну, если она финансово не обеспеченная, то да, ей нужен скорее не он, а его финансы. Если она независимая, самостоятельная, то нет, абсолютно нет. И возможно, она уже видела от него какие-то его проявления, и в отличие от вас, она их не поняла, либо не готова это принимать и с этим мириться. Это тоже вижу. Лишь только в случае, если соперницей выступает его мама, да, то тут немножко ситуация меняется. Мама своими действиями, поступками, там, не знаю, словами, наоборот, всячески пытается его там нахвалить, нагладить, начистить. И как будто бы его подталкивает совершенно в противоположном направлении. Зачем она это делает? Ну, я не знаю, мне не показали. Возможно, как бы, знаете, для матери ее ребенок, самый лучший. Да? Может быть так. Может быть, у нее есть какие-то свои соображения по этому поводу. Но для меня это выглядит как глупости. Вот высшие силы тоже показали, что как глупо. Да? Зачем ты сознательно своего ребенка вместо того, чтобы обучать, подсказывать, направлять в правильном направлении, даешь ему вот эту ересь. Либо заставляешь его верить в эту всю ересь. Говори прямо, ты должен это, ты мужик, решай, делай, там, добивайся. А она ему говорит: не, сыночек, тебя все обижают, у меня такой хороший. Поэтому тебя все обижают, все плохие, все типа какашки, ты один, только у меня тут самый лучший, да, бриллиантик, да. Вот, это деструктив в чистом виде, девочки, просто в чистом виде. Ладно, мужчина неплохой, но носит маски. Здесь высшие его за хвост держат, будут его, этот костюмчик снимать. Вы еще много интересного увидите и узнаете. Вот, приготовьтесь, да, купите себе что-нибудь вкусненькое, да, садитесь в первый ряд, кино начинается. Очень серьезные метаморфозы будут происходить, буквально в ближайшие пару месяцев. Мужчине в жизни будет что-то интересное происходить, и с ним будет происходить, но он очень поменяется. Это как программа начинается. Так, что касается его ощущений и чувств. Тут он признается в том, что вы хозяйка его сердца, хозяйка его мыслей, и именно из-за вас он потерял и покой, и сон. Вы ему очень часто снитесь, невероятно часто. Вот. Сны всегда очень добрые, теплые и наполненные смыслом. Вот в этих снах он хороший, вы хорошие, вы вместе, он прям счастливый. Он прям, не желает просыпаться. Он, возможно, даже и раньше идет спать, лишь бы скорее бы вас там во сне увидеть. Сны хорошие. Тут ему высшие показывают, как с вами хорошо, и вы родные люди. Что касается его чувств и мыслей о вас, здесь мужчина очень четко нам показал, что он вас любит. Любит по-настоящему. Он не готов вас терять, он не готов с вами расставаться. Он будет делать все для того, чтобы вы тоже его полюбили в ответ. Такой он человек. Вас он выбрал и отдал вам свое сердце. Вы в его мыслях, вы в его ощущениях и вы в его желаниях. Здесь стопроцентное попадание в цель. Также я вижу эмпатию. Вот он вас чувствует, что с вами происходит. Он может чувствовать ваше настроение, даже если вы находитесь прям на расстоянии, таком, в 1000 километров. Прям чувствует, да. Такой он у вас мужчина, необычный, чувствительный. Так, насколько искренние эти чувства? Вполне себе, девочки, вполне себе искренние. Они сформированы, они четко, как прям прописаны, да? Вот он для себя понимает: я люблю именно ее. Он понимает, за что он вас любит, почему он с вами. Все это он прекрасно понимает. Считает себя счастливым, считает, что вы вообще половиночки. И вот встретились в этом огромном мире. И эту любовь, конечно же, нужно беречь. Беречь, холить и лелеять. Правда, он не знает как.
Бывает, ничего, научится. Значит, мои хорошие, если вы сейчас не вместе, но на то есть причина. Причина — это вот пройти этот путь кота и наконец-таки стать человеком. Вот. И если вы вместе и отношения немножко застопорились, ну, то же самое. Да, пока человеком не станет, вас не соединят. Вот. Вам по судьбе быть вместе, но это не приговор. Вот. Вы вместе будете решать, и он будет как бы, он уже решил, вы скорее, да, скорее вы будете уже окончательное решение принимать. И я вижу, что здесь все задатки на то, чтобы навести мосты и быть вместе. По крайней мере, высшие силы этому не сопротивляются, да, никаких противодействий не оказывают. Между двумя людьми будет мост. У кого-то, кстати, и второй шанс. Да? Возможно, вы уже пытались, не получилось, теперь как бы на второй круг пошли. Он вас любит. Вот насколько он может, умеет и понимает это чувство, он его к вам испытывает. С вашей стороны мне не показали. Хотя, если вы на этой отсыпке, я думаю, что чувство ответное. Девочки, приготовиться. Мужчина будет меняться и достаточно резко, динамично. Интересно. Все самое интересное у вас впереди с этим человеком. Так, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.